пространство бездны не освоены, и где букварь твой дворянин, здесь упоение свободою, и сколько зелени один, ты мнишь себя первосоздателем, но мир творился много раз, не лучше быть в душе искателем, а внешнем, как благой рассказ, и перелистывать страниц, и верить в то, что мрак пройдет, но где-то в бездне есть зарница. Она вот-вот и упадет, и озарит все неземное, и мир предстанет, как тогда, творимой вечностью иною. Исходит душу глубина.